используем вес вашего тела нужно использовать не силу рук и тянуть его просто перекидывать а силу ваших ног то есть первое что вы должны сделать вывести человека из очень легко смотрите вот этого достаточно просто выведение заранее просто для себя пальцы, пятки оторвались теперь как я подворачиваюсь вот это называется цукури цукури это значит создать конструкцию для приема кузуша выведения заравновесия цукуры создание конструкции для проведения приема вывели за создали конструкцию. Я под под поднял. Мой пояс должен быть ниже, чем его пояс. Это очень важно. После того, что я под под поднял, я расслаблен, поворачиваю голову, просто выпрямляю ногу. Все. Никакой силы здесь не нужно. Никакой нагрузки на спину здесь нет. Вывели из а все это расслаблено. Медленно поднимаете, подбрасываете. На спину на нагрузки нет. Только ноги. Что очень важно. Ошибка, которая очень часто бывает. Смотрите за моими ногами. Очень часто ноги находятся в таком положении. Можно ли так бросить? Можно. Результатом этого броска будет две вещи. Он упадет, вы себе можете сорвать спину. Может быть не сейчас, может быть через год. Но последствия будут нехорошими. То есть перегрузка очень сильная. Желательно, чтобы ваши ноги были на ширине плеч. Под ним. Теперь голова. Очень важно. Сейчас дальше вы повернете голову, тем ваш бросок будет эффективнее и легче. То есть нельзя бросать через дыру смотреть на него. Вот. Повернулся. Видите, одна нога впереди другой. Плохая Вот так будет нормально. Поднял. Никакой нагрузки нет вообще. Если вы бросаете боком, куки больше. Вы делаете то же самое боком. выведение, Оп совершенно расслаблены без какого-либо нагрузки. И вы стоите в устойчивой стойке. Вас не должно ни вперед дергать, ни назад. Абсолютно ровно на месте. Равновесие на месте. Пожалуйста.